Девочки, важная информация. Прямое включение с пляжа. Значит, смотрите, кто стесняется ехать на пляж, потому что ваши тела не идеальные. Я только что посмотрела по сторонам. Поверьте мне, идеальных здесь нет. У всех есть целлюлит, у кого-то даже растяжки, а у кого-то и целлюлит, и растяжки. И это я сейчас про себя. Выходим, надеваем купальник сначала, потом выходим и наслаждаемся летом и морем. Идеальных нет. Нет. Вот эти вот инста-телочки, которые с плоскими животами и круглыми жопами, они на каких-то других пляжах тусуются, где-нибудь в районе Ниццы и Дубая. Поэтому выходите на море, все нормально, все чисто, я все проверила.